Справжні чоловіки, незламні патріоти України захищають нашу державу на сході країни. Вони роблять усе, щоб їхні діти, дружини та батьки ніколи не чули вибухів, снарядів на своїй рідній землі. Батько чотирьох дітей, черкащанин Володимир Погорілий, ще з літа минулого року знаходиться у зоні проведення антитерористичної операції. Його рідні запевняють, Володимир відважний воїн, а для них ще й справжній герой. У липні 2014-го він добровільно. Пішов до військомату, однак там йому порадили повернутися до дружини та дітей. За законом України, чоловіки, які мають трьох і більше нащадків, не підпадають під загальну мобілізацію. Тоді Володимир попросив дружину, щоб вона підтвердила у військкоматі, що не проти, аби він ішов на війну. Людмила погодилася. Вона вірила, що її коханий зможе захистити їхню родину там на передовій і неодмінно повернеться додому живим. 1 серпня Володимир вже прибув до Мукачева. У 128-му особливо гірничо-піхотну бригаду. А після місяця виснажливих тренувань, пройшовши курс молодого бійця, чоловік вже був у зоні АТО. Бригада виїхала, були ми з станиці Луганської, в Луганської області. Там були до Нового року. Після Нового року вже передіслокація була. В район Дебальцева. Тобто, в цій сложності п'ять місяців бригада була на передовій. Сергієва дружина Людмила зізнається, чоловікове рішення для неї стало несподіванкою, однак вона його не відмовляла, адже переконана, обов'язок кожного чоловіка обороняти свою країну і свою сім'ю від будь-якого ворога. Він ну, Довго до цього мене морально готував. тобто от, там. надо помощь, там без меня не... Ну, то есть он сначала как бы готовил меня морально, узнавал, видно, как я буду на это реагировать. Ну, и потом уже сел, сказал, все, я решил окончательно, то есть я нужен там. Я говорю, ну, мы справимся. Долг каждого мужчины защищать семью, родину, Найважче у цій ситуації було дітям, адже вони не звикли до такої довгої розлуки з батьком. Найменшенька Даринка чи на щодня запитувала у мами, коли ж нарешті повернеться її татко. Скучають за папою, да, особливо коли вже вот проходить місяць, два-три скучають. Ну, Слава Богу, останній последний... Раз, Когда он поехал, мы уже приобрели роутер, была уже с перебоями, плохо, но была уже видеосвязь. Могли хоть немножечко, как-то пару минуточек в день видеть папу, тоже стало полегче. У своей три ручки Даринка уже знает, где так долго был ее батько и что он делал на сходе нашей страны. Где папа был? На войне. А что он там делал? Он там воевал. Володимир переконаний, навчити гарним справам своїх дітей можна лише власним прикладом. Він зізнається, що лише після того, як потрапив у зону протистоянь, його діти стали розуміти, хто такі справжні патріоти. Лише зараз вони усвідомили, що земля, на якій вони народилися і ростуть, найкраще, її потрібно оберігати за будь-яку ціну. Просто зрозумів, що якщо я буду дбати за свою родину. Ну, то есть в стране идет пробуждение, в стране идет такой перелом. Э, стиль жизни вообще, то есть полностью, если мы хотим изменить нашу страну в лучшую сторону, то есть европейские ценности какие-то, то есть привить своим детям, то есть опять же европейские ценности, это прежде всего работа. То есть чтобы работали, работали, работали. Не так, как вот, со многими общаясь. И так, в принципе, это такой менталитет был наших до этого 23 года. То есть все смотрели, что робот Влада, и каждый ждал, что даже если Европа нам помогает, то для этого ничего делать не надо. То есть, если мы хотим Европу, надо работать. И я вот так вот это самое. То есть в стране такой переворот был, такое мышление людей менялось, все это менялось. Я ходил, зарабатывал. Вот, то есть у меня фирма своя была, я мебель занимался. На семью-то я зарабатывал. Ну как можно привить детям любовь к родине, например, не личного примера? То есть как я могу детям объяснять, как надо, что надо делать для страны? Вот учиться даже вот сейчас они что могут дать стране? Это учеба. Вот ребята, учитесь, чтобы вот в дальнейшем Украина вот процветала, чтобы вами гордилась. Пока папа не пошел туда, патриотизма было мало. Вот, и у детей, и даже у меня лично. Потому что, ну, не знаю. Как и многие сейчас люди сидят дома и думают, что все обойдется там. Вот, но когда муж пошел, понятно, что детям объяснили, куда он пошел, за что он пошел. То сейчас даже дочка, она вот у нас Украина, это везде у нее Украина, она флаг обязательно у нее должен быть. Ленточку, где видит жовто блакитну мама что-то за Україна висить. Тобто, у То будь-яка цвітова гама і флага українська асоціюється тільки з Україною. І я считаю, що це просто здорово. До грудня 2014-го Володимир Погорілий знаходився в районі щастя станиці Луганській. Потім була кількатижнева відпустка, після якої з кінця грудня він перебував у декілька кілометрах від Дебальцевого на блокпосту. Постріли лунали постійно, а тому наших солдат лякали вже не вибухи, а за 27 січня Володимир перебував у Малоорлівці і отримав контузію. Тоді дев'ять солдатів потрапили під обстріл. Двох його друзів тяжко поранило. Ще кілька зазнали неважких ушкоджень. Коли ж чоловік телефонував дружині, то повторював, що у нього все добре, хоча насправді так було не завжди. Наразі чоловік знаходиться у відпустці у родинному колі, де кожну вільну хвилину використовує для спілкування з близькими. Пригадуючи своє перебування в АТО, Володимир зізнається, там багато місцевого населення вірить у перемогу над сепаратистами і як може підтримує українську армію. Я зустрічався там з людьми з місцевими, які просто недооцінювали це справді. і в самому початку. Вот, вони думали, що це все так пройде. И люди говорили, если бы мы знали, что это все выльется в такую войну, мы бы первые побежали бы рыть окопы, мы бы первые бы кормили бы солдат, мы бы, мы бы этого не допустили. Вот. Те люди, которые на Донбассе, там не все подлецы. То есть есть люди, которые осознали. Сейчас они, да, они готовы сейчас помогать, они готовы. Вот, ну, это поздно уже. То есть там уже то, что есть, то есть. Но это, в принципе, война. И там и так все было сведено к минимуму по поводу потерь. Но там просто натиск такой был... Там превышал противник и живой силой. Вот, и они не смотрели. То есть, к примеру, если у нас... Там были случаи, когда вот миномет работал с Кировска, например. Из, ну, все знают, что работает миномет с Кировска, и с Кировска Града били, но в ответ туда не могли дать, потому что в Кировске именно вот, ну, мирное население. Они, они, на это не обращают внимания, мирное население, не мирное население. Колонна, колонна идет, например, с Дебальцева, даже обстреливают колонны с 300-ми, с ранеными. Вот, и так само мой командир погиб и, то есть, и получил ранение, тяжелое ранение, но при, вывозили колонну с ранеными, то есть попали в засаду и их обстреляли. И, то есть, ну, они ни на что не смотрят. Получается, если крыли нас и градами, и минометами, и танками, и сау, и если обстрелы если заканчивались обстрелы, значит, надо было выходить с укрытий, потому что ну, сразу же шло живая, живая сила, сразу же шло наступление. Как только живая сила отходила, мы уже знали, надо уже, значит, ближе, вот, потому что начинался артобстрел. И они не смотрели, где мы, в каком районе, есть там люди, нет там людей. То есть, есть жилые дома, нет жилых домов. Вот они обстреливали, им даже корректировщики не нужны были, потому что они вот просто подбирались. Там радиоволн, ну, дело в том, что мы их прослушивали, так само они нас прослушивали, потому что средства связи особо не отличались какими-то. Обыкновенные моторолки были, вот, обыкновенные между постами там были там шалобайки китайские, эти рации, которые ну, просто волну переставляешь и все. То есть мы слушали их, а не нас и вот они вот стреляли, например, мы тоже уже начали потом учиться, вот они стреляют, и метров 200-300 от нас стреляют, а наши же это самое, по рации передают, вот не подумавши, что, там все нормально, там 200 метров от нас ложат. Те послушали, подвинулись, вот, то есть... И без разницы, там люди живут, мирное население есть или же его нет, мирное население, они все равно вели обстрел с нашей стороны было сложнее, потому что даже если мы давали координаты, к примеру, откуда ш, ш, ну, шла стрельба, вот, то пока не проверялось квадрат, пока не проверялся там высота, если там никого нет, только тогда уже то это самое обстреливали. А так получается, чтобы сразу там вот только полетела и отдача, ну, это вот тоже там недалеко от Горловки были в одном селе. То же самое, то есть нас могли прикрыть, и мы просили помощи. Вот. Ну, в селе остались так называемое мирное население. Пусть там даже три бабушки на все село, но оно там есть. И к нам прилетели эта самая помощь, грады, вместо того, чтобы накрыть те позиции, с которых стреляли, они в поле, там, за, полу, за, там, за полтора километра в поле бросили эти, то есть, ну, так, вроде показали, что помогли нам, потому что там вот мирное население. Чоловік говорить, що у найважчій ситуації, коли життя, здавалося, от от обірветься, його рятували лише думки про свою сім'ю. А ще він завжди носив із собою оберіг Янгола, якого йому подарувала маленька дівчинка із Закарпаття. От, і був у нас случай, ми держали оборону. І така небольшої територія, грубо говоря, там 50 на 50 метрів квадрат. І в середині квадрату. было такой брустер такой выкопан 3 на 3 такая это самое для БТР такая копанка такая и вот за часа за 4 часов за 6 времени в тот квадрат упало около 50 мин вот и когда то есть было все белое когда начало расцветать мы увидели обстрел закончился мы увидели это все вокруг все было черное изрыто минами вот. А семь человек у нас было вот, вот за этими брусерами сидело. Семи у троих были вот эти вот переданные Закарпатья, вот эти вот ангелы были. И вот мы там еще достали этих ангелов. Я даже не знал, что ребята не есть. Я говорю, ребята, у меня есть ангел-хранитель в кармане. Я его достал, и там Саша еще один с Виноградова, э, с Подкива, не Виноградова, ну, с под Киева Саша есть, он тоже достал. И парни оказалось, что у нас вот такие ангелы есть, которые потом уже мы стали об этом замечать, что такие я моменты я... мы выходили, что вот именно что не то, что в Бога начинаешь верить, а верить просто в искренность того, что делают дети. Потому что ребенок, когда он делает какой-то грех, у него идет от сердца. Ребенок не может обмануть, как взрослый человек. У него идет от сердца. И это от сердца, оно потом Пустили. спасает. Жизни солдат. И солдаты у нас не шли в бой, если, например, в бронежилете, никто не спрашивал, какая броня толщиной. 6 мм, 8, 10, защита какая. Но у каждого там был малюночек. Вот в бронежилете малюночек. В каску уложен малюночек. Вот, у каждого в кармане все взрослые, в забабоны не верят. У каждого вот в кармане такие какие-то были поделочки детские, ангелочек какой-то, какой-то. Володимир переконаний, перемога обов'язково буде на нашому боці. Адже український народ воює на боці добра за свою свободу і незалежність. У них духа нет. У них нет духа. І їм же платять гроші. Їм ці гроші треба тратити. Покойник дені їх не потратить. І понятно, що вони те саме. Они взявши деньги, они можуть здалека там. по 200 гривен кинуть тем местным, кинуть их на передовую, а сами будут наблюдать. Потому что они... За что им гибнуть? Это всегда так было. Почему украинцы не сдала на нации? Потому что у нас не было единства. Сейчас у нас есть единство. У нас есть за что. Пусть русские телеканалы, россияне с этого делают национализм, с этого они сделали плохое слово. Это очень хорошее слово национализм, потому что он в людях проснулся. Мы вспомнили, что мы украинцы. Там появилось давно забытое, это такое боевое братство. То есть о нем забыли вообще забыли, что такое взаимопомощь, взаимоуважение. Вот. Я, например, даже там вот впервые услышал, когда тебе же равный человек, он может у тебя попросить прощения. Ну, какой-то негаразд, какой-то там маленький конфликт, и тут же через пять минут человек к тебе подходит, ты знаешь, извини, я так что-то погорячился. Но в быту этого нету. Володимир розповідає, що всю амуніцію, медикаменти та продукти харчування купували виключно волонтери чи дружини військових. Держава ж забезпечувала лише зброєю та боєприпасами. Чоловік скаржиться на те, що закуплені тепловізори були білоруського або ж російського виробництва. Хоча у місті Черкаси на заводі фотоприлад їх також можна виготовляти. Тепловізорів не вистачало, хороших, тобто, щоб ми хоча б. процентов на 50 были похожи там на, на какую-то более армию там нато американскую армию без разницы то есть даже те же оккупанты россияне форма у них была это самое что ребятам ну эти русские 20 километров в пешем ходе на улице минус 10 они 20 километров могут пройти и при этом Легкая форма, при этом она, они не потеют и они мобильные, и они быстрые, у них сухпайки, у них уже сделано это. это почему армия противника, она беспокоится э, о тех, грубо говоря, как выражается, а вот наша влада, за, за, за нас, она меньше всего беспокоится. За семь месяцев, из них пять месяцев на передовой, если бы мы были только на обеспечении вещевом и продуктовом Министерства обороны, я думаю, уже под Киевом бы Путин был бы. А вот из-за того, что вот именно народ собирает деньги, собирает вот наш ангел-хранитель Лариса Семес. Вот. Она в такі райони їздила, але ми не вірили. Тобто вона дзвонить ребятам. Ребята, я от виїжджаю. Как, Лариса? Обстріли, ежедневные обстріли. По той дороге, ми боїмося їздити. Ничего, нічого, я виїжджаю. У вас вже є нечого, я їду. Она в такі райони їздила. Дійсно, наша ангелохранів. Володимир розповів нам, що його найбільше вразило під час перебування у зоні протистоянь. Пол восьмого утра, вот, были мы там, не знаю, это самое, проезжали, и там об, э, велся обстрел, велся об, обстрел там в центральном парке, то есть, ну, довольно-таки метров пятьсот, например, вот, от того места, где мы ехали. И мне поразило, что, ну, как раз пол восьмого, тут взрывы, все мы как раз слушаем, куда там миномет стрелял. А детки маленькие с рюкзачками идут в школу. То есть они на это не обращают внимания. Они уже к этому привыкшие. А мамы, например, это самое, у них нет выбора. Они почему детей в школу отправляют? Это может быть даже единственная, там есть единственная возможность, например, накормить детей. Потому что в школе детей кормят. И вот мама, если ребенок пришел в школу, он наелся. Не пришел, все, его вычеркнули. И мама отправляет детей в школу, чтобы дети поели. Щоб хоч якось підтримати коханого, Людмила почала сушити овочі, необхідні для приготування борщу. Їх вже декілька місяців відправляє на передову. Вона розуміє, як нашим хлопцям не вистачає домашнього затишку і теплої їжі. Оскільки жінка нині перебуває у декретній відпустці і більшість часу проводить вдома, вона вирішила, що ця справа саме для неї. Довго шукала, чим я можу допомогти армії, ну, по бо... Детей много, выйти где-то, куда-то помогать не могу. Плела бы с удовольствием и сетки ходила, помогала и все. Но где-то так много нужно дома, поэтому муж подал идею по поводу борщей. Вот он попросил борщи. Я хотела сначала, может быть, где-то, ну, брать у кого-то, тех, кто готовят уже. Но поскольку объемы большие, заказов много, а делается не так много, мы решили начать сами дома делать эти борщики. Вот. Купили одну сушку, взяли папину зарплату, купили сушку. Две еще нам отдали, когда узнали, что мы этим занимаемся. Очень большое спасибо Ларисе Семьзе. Она помогла. Она меня просто поддержала. Она знала, что есть где взять и могла бы взять. Но она видела, что мне, ну, мне просто надо себя как-то куда-то использовать, как говорится, чтобы и мысли дурные в голову не лезли, спокойнее было. Вот. Она мне помогла финансово купить вакуумный упаковщик, то есть все, что нужно. Так мы начали делать борщи. Сначала продукты были свои, из села родители привозили вот, но ну, а потом когда уже поняли, что все-таки объемы наших овощей уже не хватает, стали просить помощи у людей. Спасибо с каждым днем все больше и больше желающих помочь. Не хватает сушек, не хватает финансов постоянно для закупки томатной пасты. То есть то, что я могу сделать руками Круглосуточно мы это все делаем вместе, рук много в доме. А вот именно финансы для закупки томатной пасты и вакуумные пакеты дорого стоят. И там, конечно, наших личных финансов не хватает. Раніше жінка отримувала допомогу як мало забезпечена, а тому планувала всю цю суму витрачати на борщики. Та з лютого допомогу скасували через зарплату чоловіка після мобілізації. Усе, що зараз має жінка, це допомога на народження четвертої дитини. Звичайно ж, цих грошей не вистачає на ту кількість борщів, яку потребують наші військові. Тож Людмила звертається до усіх небайдужих допомагати необхідними продуктами харчування. Жінка зізнається, у на простій справі їй допомагають усі діти. Допомагаю щось важке, коли папи немає вдома. Я ж якби старший, стою, що можу щось підняти. Мама ж тут з сушками ріже все. Я допомагаю і ношу щось важке. Я пишаюсь папою, що він захищає нашу країну. Береш приклад з батька? Да. Собаку гуляю, мусор виношу, прибираю. Я допомагаю робити бор борщі, і цим я допомагаю армії. Найстарша донька у сім'ї погорілих Юлія навіть попри брак вільного часу завжди намагається допомагати мамі. Дівчина показала нам готовий борщовий набір. Ми ділимо борщі з картошки, і без картошки, два віда. Тут на даний момент без картошки, тут буряк, лук. Морковка, капуста, а тут отдельно специи. Вот получается так вот этот большой пакетик. Вот. Все вот складывается. Тут ну, соль, чеснок, ну, в общем, все специи, которые на борщ, и вместе с томатной пастой. Дівчина говорить, що ніколи не звертає увагу на незручності, які виникають під час виробництва борщів. Вона завжди може поступитися власними інтересами заради доброї справи. Я зараз приходжу з університету, я кушаю там на стульчики, тому що тут сушки, тут віть, тут мама говорить, іди, тут не треба, мені тут відіорки перекинеш, тут даша, тут все. В принципе, вы знаете, кухня у нас все время была местом скопления людей, большим причем. И мы привыкли как-то. А теперь, особенно если мы помогаем, то почему бы и нет? Можно и потерпеть? Мы так думаем. Нас всегда родители учили так. Как? Да, ну вот, допустим, если даже тебе неудобно, но это нужно кому-то, то ты можешь потерпеть, лишь бы кому-то было хорошо. Приклад старшої сестри бере й молодша Даринка. Її головне завдання на кухні чистити цибулю. «Мені так. Мама допомогла, щоб нічого чищить цибуляк. Я маленька, можу чищить, щоб нічого не ложь Володимир у свою чергу вдячний дружині та усім волонтерам, які допомагають українським воїнам боротися із загарбником. Я, я считаю, что здесь люди даже делают больше подвиг, чем мы там. Потому что легко, когда есть... Ты знаешь, у тебя привезут, еду привезут, одежду привезут, все привезут, все классно. А тут, когда это все надо откуда-то вырвать, когда это все с нынешней экономикой, когда все это подорожало, все это дорогое, у людей финансы не добавляется, уменьшается доход, а все дороже стоит, и люди все равно отрывают, то я думаю, здесь подвиг люди больше совершают, чем на передовой. Дружня родина погорілих приклад справжньої української сім'ї, де чоловік захищає рідну землю, а дружина доглядає за дітьми та як може підтримує коханого. Ми ж сподіваємося, що у найближчому майбутньому війна у нашій країні таки скінчиться, і українські чоловіки назавжди повернуться до своїх домівок.